Доброе утро. Канал Деревенская жизнь Брянск. Справились мы. Денечек сегодня хорошенький. Придется сегодня, наверное, опять Ярослава пораньше забрать. И чтобы приехать все вместе что-то сделать, наверное. Потому что надо и землю еще дотаскать, Игорь сказал. В общем, ну как не видно. А Ира где? Так. Как она в коз не погоняет нам? Ну, у них же тоже есть коз. Ну, у них же тоже есть коза. Так, Ира идет, вывели коровок они. Да. Не знаю, хватит нам сена или нет, потому что вот это все позвонили, спросили, ну, можно привезти. Вот. И, в общем, сегодня утром привели. Папа опять с мальчиком Витей пришел. Смотрю, папа на веревке ведет, а Витя погоняет сзади палочкой. Молодец, дети, тоже с детства в труде. Трактор вчера тут оставили. Вот. Так что... А дети пошли коз пасти, значит. Так. Телятки, а нет. Вон Виктор гладит нашу телочку. Здравствуйте. Ну что, получается что? Ого, какая веревка. Да пускай погуляет вначале. Ну, осадку делал он? Да хватит, наверное, нет? Да, стоят. Чья собака? Вот прибилась к ним собачка, они вчера выставили ее. Да? Нет, просто когда... А не было? Ну тогда постойте. А сейчас, подожди. Так, почистили мы у коровок. Сейчас приезжаем раньше справляться, потому что темнеет рано. Чистенько все почистили. Так, помыла я 2 окна, только, правда, с этой стороны. Вот это. Хотела показать еще вот эти окна, какие грязные, когда помою сейчас до и после. И то прям такое. Вот. Так, почистила я у этих поросят маленьких. Тыкву я не кинула, едят. Почистила у маленьких. Стала чистить в Машке, половину почистила, а половину сказала, чтобы Игорь почистил. Поделили закутки. А ух ты, вообще ничего не видно. Сейчас. Так, а эту закутку Игорь оставила на завтра. Сказала, завтра почистишь. Вот так вот. Так, идем кормить поросят. Сейчас покормили. Значит, привели коровок, далеко еще дальше стоят. Я привела 2, Красулю и Марту, потому что уже то ли без 26, ну где-то так уже темнеет. Красуля Марту Игорь привел Милку и малышку, но они у нас стоят на той стороне, на другой. Вот. 2 коровки стоят там. Поросята кушают. Темновато, конечно. Как отличается окошечко помытое и не помытое. Так, ладно. Пойдемте покажу. Так, хоть убей их. Вот это сено все равно лучше, чем то, которое мы им тюк поставили. Гриш, иди на свое место кушай. Вот. Вот этот тюк поставили им. Что-то не хотят они его кушать. Но разворачивать мы не хотим, потому что они сейчас его разобьют, обосрут. В общем, нет смысла. Вот. Коня Игорь привел, ну уже как бы пасмурно. Что еще хочу сказать, тоже свет есть, но когда Игорь пьет. В общем, покупали мы новый целлофан, разорвала его от ветра. В общем, в принципе, покупали между дешевым и дорогим, средний, как бы, вроде бы плотный. В общем, разорвала его. Так, Игорь пошел за остальными коровками. И даже не увидите, далеко-далеко они стоят на поле.
отдельно стоит. Как красиво опять вечером, видите? Красота у нас. Еще фотки вставлю. Вчерашний у нас закат был. Тоже очень красиво было. И вообще тут тишина, спокойствие. Сейчас ветерочек дует. Вообще красота. Так, а вот с этой стороны тоже как красиво. Да, в красивой местности мы живем. Очень красиво. Так, и с этой стороны. В общем, с целлофана прям красота. И чуть-чуть могу что-то сделать. Вот. Не знаю, действительно, может, надо купить вот эту пленку, которая сколько-то метров, не знаю. Как бы и метров много, но и стоит она 30 тысяч. Потому что вот так кусками брать, в общем, еще дороже, наверное, выходит, если, в общем, на сезон ее не хватило. Разорвала. Что толку, она сейчас опять поднимет и все. Да. А вот тут красиво сено. Загнали мы коровок уже давно, время просто еще есть до дойки. Сейчас уже начну доить. Коровок покормили мукой. Да, красоль? Мукой. Сегодня получили они тыкву. Да, поели? Молодцы. Милка, вылези. Так, и что еще? И наконец-то у меня дошли рученьки до окон. Тут не видно, наверное. Вот то еще у тех поросят я не домыла. А тут прям красота теперь. Аж глаз радуется. Но я помыла сейчас черновом. Сейчас помыла просто фейри с водой. Завтра утром уберу всю паутину, посмету все. И помою потом чистой водой. Вот какую красоту я навела. Да, молодец. Видишь, какую красоту я навела? Вот. Так что наконец-таки дошли у меня рученьки. Все. Теперь садимся доить коровок. И так время сколько. Хрюндели. Прям вообще красиво очень. Не считая паутины, а так очень красиво. Ну, вот тут я вроде стерла паутину. Вот тут вообще красота. Так, ну все. Будем доить. Всем пока. Ставим лайки, подписываемся на канал.